Да. То есть на данный момент, да, и хотелось бы отдельно сказать, что что касается содержания под стражей, то содержит меня под стражей незаконно, чтобы это знало все То есть фактически э, они должны избрать мне альтернативный, и с самого начала должны были избрать альтернативный способ э, меры запрещенного захода. Значит, они умышленно содержат меня, то есть, пытаются корпоративно со мной справиться. Здесь э, речь идет о круговой поруке. То есть у нас милиция, прокуратура, суды – это общая связка. То есть круг замыкается. Почему перкута били людей на улице? Из-за того, что они знали, что их действия будут безнаказанными. То есть, соответственно, избив людей на улице, нанеся им телесные повреждения, они никогда не понесут уголовную ответственность, и, соответственно, прокуратура никогда не будет расследовать эти уголовные дела и никогда не найдет виновных. Соответственно, суды и не будут никогда избирать в отношении Беркутов меры запрещенного Такая же ситуация и здесь, и как бы это, как, это, это как пример круговой породы. Поймите, на сегодняшний день суды превратились фактически в административный орган, который утверждает те обвинительные акты, и те требования прокуроров, которые им выставляют. То есть если прокурор говорит вот столько-то, столько-то какой-то срок, суд просто утверждает. То есть объективности в рассмотрении дел уголовных не существует. На данный момент в тюрьмах, чтобы вы понимали, в тюрьмах люди содержатся по 3,5 года, по 4,5 года содержатся безосновательно. То есть на данный момент надо говорить, что на, в условиях содержания, именно тюремного в условиях содержания, речь должна идти вообще о... Это глобально, это, кстати, к правозащитникам, кто здесь присутствует, присутствует, надо обратиться. Что содержание, тюремное содержание под стражей должно приравниваться один день к двум. Потому что особые условия содержания час прогулки – это не лагерное содержание. Поймите, люди ограничены, люди живут часто в таких условиях, что ну, есть это, еду вообще практически невозможно, потому что они дают, да? кушать. То что, касается, то, что касается условий содержания, тоже. Условия содержания всех разные. У кого больше могут родственники помогать, слава Богу, почет их и хвала, люди более или менее как в тюрьмах содержатся благодаря своим родственникам да? лучше. Те, кто не могут, соответственно, ну, фактически не, не ведут нищенский образ жизни. Слава Богу, что поддержка внутритюремная, внутри слава Богу, что э, ну, есть как бы люди нормальные, которые организуют поддержку и поддерживать людей в тюрьмах, и не в зависимости от твоего социального статуса, это огромное спасибо, это, ну, какое-то, знаете, человечность, которая располагает и тебя к этим людям, да, ты становишься, как бы, их, составной их вот. Еще раз говорю, господа, надо ставить вопрос перед народными депутатами, чтобы также у нас содержание под стражей в тюрьмах, да, в данном случае, в изолятора, один день приравнивался к двух. Я вам скажу, что половина, половина тех, кто сейчас содержится, даже сейчас содержится в матерях, если не засчитать этот срок содержания под стражей в тюрьме, они выйдут. Они реально просто мучаются. Они их содержат по три с половиной года, по четыре с половиной года. То есть с учетом этого у них все срока позакрываются, и люди просто выходят на свободу. Они реально просто мучают, Просто мучаются. Это не, это не исправление. Это просто где приводят к в такое, как бы их на пятки приводит в скотское состояние. Слава Богу, почет и хвала тех, кто держится, кто не сойдется, те, кто борется, те, кто судится. То есть их специально загоняют в такие рамки, в которых человека принуждают пойти на условия прокуратуры, на условия суда, то есть на какую-то сделку. Да? То есть это нечестно. Это нечестно, прежде всего, перед гражданами Украины, это нечестное, нечестное отношение, поскольку у нас равность сторон да, в уголовном процессе. Это прежде всего нечестно, это неблагородно, власти власть неблагородно относятся к своим гражданам. Да? Это мягко говоря, неблагородно. То есть, еще раз говорю, это очень важно, очень важно, обратите на это внимание. Ну, как представьте себе вы не представляете что такое в тюрьме содержаться не четыре с половиной года три с половиной года это, это кошмар просто так, а если реально этот срок зачитываться будет день то в таком случае человек отсидел 7 лет ему проще сразу же освободиться и уйти я говорю что половина лагерей будет люди освободятся, будут нормально на, на свободу средственных изоляторов тоже освободят перестанут в такой способ органы прокуратуры утратят возможность на них влиять, да и сделать, поднимать себе вот этот уровень, да, дуды, уровень раскрываемости якобы, да, и э, притяг на него суд до криминальной ответственности. То есть фактически это все искусственно. Поймите, все искусственно. искусственно. То есть э, людей притягивают до криминальной ответственности с грубым и порушением. Ну вот как пример, у меня был один из э, людей, с кем я там общался, у него закончилась мера вы думаете, его освободили? Нет. Ждали следующего дня, сообщали в суд, что у него закончилась мера запобежного захода. Его доставляли в суд для того, чтобы ему избирать меру запобежного захода. Ему продлили срок с нарушением. То есть 12 часов человек фактически незаконно содержался под стражей в следственном изоляторе. И это, это не вина сотрудников следственного изолятора. Они боятся. Они боятся прокуратуры. На сегодняшний день прокуратура в Украине это карательный орган. Поймите, не Беркута, Прокуратура это карательный орган. Прокуратуру боятся милиция, прокуратуру боятся суды, прокуратуру боятся все. То есть на сегодняшний день карательный орган в Украине это прокуратура. А сотрудники следственного изолятора, чтобы вы понимали, они всячески, ну как-то ну, стараются как бы обличить, но они не могут, они, они конкретно получают команду. И, ну, грубо говоря, люди останутся без работы, люди останутся на улице, да, сотрудники. То есть вот речь идет. Понятно, что какие-то моральные принципы. Ну, они, они, Поймите, они в системе, они не могут бороться против системы. Против системы можно бороться только извне. Внутри системы тяжело бороться. Я, я вас очень прошу, пожалуйста. Надо, ставить, надо, надо конкретно доносить до ведома. Это очень важный вопрос. Очень важный вопрос. Чтобы людям засчитывали день содержания по страже за два. Именно тюремное содержание по страже. Потому что, ну, ну... ну вы себе не представляете, ну что такое темнота. Когда ты, ты фактически сидишь, да, тебя, неизвестно, когда тебя выведут погулять. То есть ну, не хватает сотрудников, не хватает э, режимников, не хватает э, оперативников, которые выводят. Ну, то есть фактически. Ну, Андрей, ну ты же знаешь все это. Да. Ну, это Можно поставить вопрос. Но ты же, ты же знаешь, что день содержания в тюрьме это не день содержания, э, э, по, ну реально отбывания наказания э, э, в колонии. То есть mm -hmm. это две больших разницы. И во всем мире, во всем мире речь идет о, э, идет о гуманности. То есть В данном случае гуманность отсутствует. Мы, Пшонкина, напомним о тебе. То что, то что, касается, то что касается этого конкретного дела. ну я вам Спасибо. скажу прав. Значит изначально оснований брать меня под стражу не было никаких. То есть это делалось конкретно. Это, это делалось конкретно. Для, как, да, это делалось конкретно для того, чтобы фактически меня как бы запугать. Это нормально. Это нормально. Я не хочу. И как все было фактически. То есть это все фальсификация, это все сделано для того, чтобы, во-первых, меня дискредитировать, это вторых это угоп. Потому что в гопе я пытался освободить интерлицию, пытался выйти пытался добиться освобождения Цинди Андрея Ивановича. Вот. поэтому как бы вот меня бил. То есть на сегодняшний день неизвестны лица, сотрудники УБОПа, которые меня избивали, которые фактически меня обыскивали незаконно, которые меня фактически незаконно задерживали. Не Они скрывают это. о чем речь? Мы порядок в в